Неправильный стук. Олесь расстроился, сегодня погулять не выйдет, снова вместо няньки сидеть. «Олесь!» – позвала мама. «Кушать иди и сестру захвати!» Мальчик обреченно остановил любимые врата Балдура, потом вспомнил, что мама просила экономить электричество, сохранился и выключил старенький Пентиум, оставшийся от отца. Компьютер кряхтел, мигал и бурчал, закрывая активные программы. Очень старый и очень медленный компьютер. У ребят были помощнее, но Олесь не завидовал. Ему и этого хватает пока. Врата можно играть бесконечно, а потом он вырастет, закончит школу с золотой медалью, получит хорошую работу и купит себе самый мощный и современный компьютер. И уедет из этой вечной мерзлоты на материк. Там, где растет трава, можно лазить по деревьям и ходить по улице в одних шортах. Можно купаться, не носить шапку, не следить за сестрой, потому что у нее будет своя компания малолеток, и загорать до черноты. А еще там южные девочки, очень веселые и красивые. Но это будет потом. Сейчас Олесю нужно хорошо учиться, следить за младшей сестрой и ждать, пока мама вернется с ночной смены. Монитор наконец потух. Олесь выключил тройник под столом и заглянул в детскую. Даша нарядилась в белое платье а-ля невеста и крутилась у зеркала. Опять за свое взялась. Уже во 2 классе, а ума как у дошкольницы. «Пошли», — сказал Олесь. «Мама ждет». Сестра проигнорировала и, напевая что-то про принцесс, корчила рожицы своему отражению. «Пошли!» – прошипел Олесь. «Получишь у меня!» «Не пойду!» – пропела Даша. «Ля-ля-ля!» В другое время он бы уже отвесил ей пинка или потащил за руку. Она бы сопротивлялась и противно пищала, цепляясь руками за дверные проемы, но сегодня маму не хотелось расстраивать, ей в ночь идти на котельную. «Пошли», — повторил Олесь. «Мама для нас готовила, старалась. Я не голодна», — пропела сестра и присела, раскинув руки, как это делают фрейлины в фильмах. Олесь сцепил кулаки и двинулся к сестре, но мама как почувствовала и позвала с кухни. «Даша, иди кушать, долго еще ждать, Олесь?» «Мама, я не хочу кушать», – застонала сестра. «Не хочу не принимается, быстро, или будешь наказана». Маму Даша ослушаться не решалась, посмотрела взглядом победителя на Олеся и направилась на кухню. «Я не поняла», – удивилась мама. «А ну-ка сняла платье быстро и сложила аккуратно на место». Теперь победителем чувствовал себя брат. Он зашел на кухню и занял любимое место у окна. Мама что-то шкварила на сковородке и только махнула рукой. «Кушай, уже насыпано». «Каша с котлетами», – подумал Олесь. «Неплохо. Значит, в холодильнике на ночь мама тоже котлеты в кастрюльке оставит». Тем временем приплыла Даша с видом мученицы и, тяжело вздохнув, уселась на свое место. «Не вздыхай», — сказала мама, не оборачиваясь. «Без тебя тошно». «Мама, я не хочу есть», — сделала попытку Даша. Но когда маме идти в ночь, такие номера уже не проходят. «Взяла ложку и без разговоров, не зли меня. Хлеб в хлебнице. Олесь, возьми себе и для сестры». Олесь выкарабкался из-за стола, шагнул к хлебнице, достал 3 куска, швырнул ей под нос и взял ложку. «Мама, он кидается хлебом!» – застонала противным голосом Даша. Мама уже накладывала кашу в пластмассовую посуду, чтобы поели утром перед школой. «А ну-ка успокоились быстро, мне тут второго папы не надо. Наплодил лентяев, а сам свалил к другой. Не будете себя нормально вести, мигом к папаше отправитесь, там вас мачеха быстро научит, как слушаться». Олесь промолчал. Мама часто вспоминала ушедшего отца и молодую любовницу. Грозила выгнать детей из дома по 100 раз на день, но только на словах. Пусть бы кто-то попробовал забрать, разорвала бы морду. Так она когда-то сказала своей подружке Ире, он слышал. Сын угрозы выслушал молча, терпеливо, Даша наоборот.
Пугалась, замолкала, втягивала голову в плечи и начинала плакать. Она верила и очень боялась молодой мачехи, которая заставит ее носить одно и то же платье и туфли целый год. Наконец, мама насыпала каши себе и села с тарелкой напротив детей. «Когда я ем, я глух и нем», но сама в итоге не выдержала через 5 минут. «Как дела в школе?» «Нормально», — сказал Олесь. «Нормально», — буркнула Даша. «И все? Что, ничего интересного у вас не происходит?» Они синхронно покачали головой. У Олеся действительно ничего интересного не было. Что может быть интересного в бесконечных уроках? 5, 6, иногда 7 каждый день. Только и думаешь, как быстрее домой прийти и за врата Балдура сесть. «Нам оценки ставить начнут после Нового года», – передумала Даша. «И Валентина Викторовна сказала, что у кого будут плохие, того не переведут в 3 класс». «Вот видишь», – сказала мама. «Поэтому я тебе и говорю, старайся, делай уроки, читай побольше, пиши побольше. Техника чтения у тебя слабая и почерк страшный. Хочешь, чтобы тебя перевели в простой класс с позором из гимназии? У мамы нет сил иногда с тобой заниматься. Сама иди работай. Только от тебя зависит твое будущее. Никто нам не поможет. Нет ни бабушек, ни дедушек. Папаша свалил к малолетке и возвращаться не собирается. Помогать вам он точно не будет. У него свои выборки появятся, он их любить будет». Даша уже совсем сморщилась и хотела зарыдать, но мама, не обращая на нее внимания, встала и взялась за мытье посуды. «Значит так, сегодня я в ночь, это понятно?» «Как всегда», – вздохнул Олесь. «Да, как всегда. Двери никому не открывать, это ясно?» «Ясно», – хором ответили дети. «Открывать только если будут стучать, как мы договаривались». Мама повернулась к столу и медленно, тяжело, равномерно стукнула 3 раза. 1, 2, 3. Повернулась и продолжила мыть. «Только так стучат свои. 3 раза, не больше и не меньше. Медленно, только 3 раза. Так стучат только я и тетя Ира. Больше никто нашего стука не знает. Это понятно?» «Понятно, понятно», – пробурчала Даша. 100 раз уже говорила. «И еще 100 раз повторю. Только после такого стука вы подходите к двери и спрашиваете, кто там. Если отвечаю я или тетя Ира, открываете. Понятно?» «Понятно, понятно». «Не кривляйся. Если стучат не нашим шифром, это чужие. Если звонят, это чужие. К двери даже не подходить. Если будут громко и долго стучать, берешь телефон и звонишь мне. Но лучше сразу в милицию. Это твоя задача, Олесь». Даша даже перестала есть, представив эту картину. Мама засмеялась. «Да не бойся, не будет такого. Это я на всякий случай говорю, чтобы знали, как себя вести. Никто двери ломать не будет. Соседи услышат и выбегут, если что. Главное, сами никому не открывайте, ясно?» «Ясно, ясно». «Ну и хорошо, я пошла собираться. Каша с котлетами в холодильнике. Олесь, разогреешь утром и покушаете. Школьная форма твоей сестры на гладильной доске. Будильник я на 7 уже поставила». Продолжая давать ценные указания, мама расставила вымытую посуду в шкаф, вытерла руки и пошла собираться. Олесь доел, вымыл тарелку и тоже покинул кухню. Даша осталась сидеть с еле начатой кашей и со скорбным лицом. Брат на нее не смотрел специально, а мама была слишком занята сборами, чтобы следить за дочкой. Тем более ее поведение не удивляло. Устала бороться с этим едоком. Не сегодня, по крайней мере. «Олесь», — сказала мама, — «проследи, чтобы она все съела». «Мама, да она меня не слушает». «Тогда расскажешь мне завтра, ей последствия не понравятся». «Мама», – включилась в разговор Даша, – «я уже наелась». «Все съесть и тарелку облизать, нечего глистов кормить». Отрезала мама и уже на пороге погрозила Даша кулаком. А Олесю, как старшему, повторила: «Не открывай никому, только условному стуку. Если что, телефон знаешь где». «Хорошо».
Мама поцеловала его в макушку и помахала Даше. «Пока, разбойники, до завтра. Вернетесь из школы, а я тут как тут». Она уже вышла и закрывала дверь, но передумала и вернулась. «За компьютером долго не сиди, в 10 часов оба спать, завтра в школу». «Хорошо, мам», – простонал мальчик. Мысленно он уже был за компьютером. «Мы не первый раз сами ночуем». Наконец мама успокоилась и ушла. Щелкнул замок в двери. Ну вот и все. Еще один тоскливый зимний вечер, без мамы. Зато в компьютере сиди сколько хочешь, красота. Он направился прямиком в комнату, мельком взглянул на кухню. Даша жевала котлету и одновременно высыпала кашу в мусорный ящик. Олесь сделал вид, что не заметил. Даже несмотря на просьбу мамы, он не собирался заставлять сестру кушать. Это может тянуться до полуночи, и все равно она не поест. А он только потеряет драгоценное время, которое можно провести с большей пользой. Упрямую Дашу не переупрямить. За игрой время летело незаметно. Сейчас только восстановлюсь с последнего сейва и спать. И так по кругу. Даша уже успела надеть белое платье, покрутиться перед зеркалом, порисовать за столом, высунув язык, порисовать на полу, высунув язык, порисовать за компьютерным столом около брата, высунув язык. Много чего успела. Даже давала ему ценные советы, а потом так и заснула в кресле. Олесь сначала не обратил внимания на это, но потом мельком глянул, и ему стало жалко сестричку, скрутившуюся комочком в кресле. Хоть она и противная, но все-таки своя, родная, да и не такая уж и плохая, не мешала ему целый вечер. Олесь поставил на паузу и пошел стелить постель в детской. Все сделал, как папа учил когда-то. Достал белье, аккуратно разложил и заправил белоснежную простынь. Папе очень нравились белоснежные простыни. Положил подушку и чуть ее помолотил кулаками для пышности. Расстелил одеяло и отогнул большой угол, чтобы положить ребенка. Вернулся в большую комнату, осторожно взял худенькую Дашу на руки и тихонько понес в детскую. В дверь постучали. Раз, два. Чужие. Негромко, быстро. Олесь вздрогнул от неожиданности, но сестра не проснулась. Даже обхватила его руками за шею и пробубнила что-то про королеву Винкс. Олесь занес ее в комнату, аккуратно уложил на кровать и прикрыл одеялом. Она сразу скрючилась, скомкала одеяло и обхватила руками подушку. В дверь постучали. Раз, два. Вот настойчивые. Олесь вышел из детской и пошел на кухню смотреть на часы. Шел мягко и старался не наступать на скрипучие половицы. А незачем им знать, что в квартире кто-то есть. 12 ночи без 1 минуты. Ничего себе засиделся. В дверь опять постучали. 3 раза. Быстро и настойчиво. Олесь замер. Мама так не стучит. Может, что-то случилось, и она забыла наш код в спешке, нужно медленно. Раз, два, три. Олесь нерешительно остановился между кухней и детской. Даша слегка посапывала. В воздухе разлилась плотная ткань тишина. Прислушался. Кажется, ушли. «Черт, нужно выключить свет в коридоре. В глазок видно, что свет горит в квартире». Олесь сделал пару мягких осторожных шагов к выключателю и щелкнул тумблером. Свет погас. Теперь он горел только в большой комнате. Олесь протянул руку и выключил свет. Горел только экран компьютера. Отблески можно увидеть в окне, но это уже минимальный риск. В полной темноте сидеть не хочется. Мальчик прошел к компьютеру, сел, подкрутил звук до минимума и убрал героев с паузы. Спать не хочется, можно еще немного поиграть. «Лезь, там кто-то стукает». В дверях появилась Даша, сонная, растрепанная. «Лезь, мне страшно». «Кто?» Начал он и услышал глухой стук, но не от двери из детской. Кто-то стучал в окно. «Стук неправильный», сказала Даша.
Не так, как мама показывает. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Иди сюда. Поманил рукой Олесь. На полусогнутых шагнул к сестре, взял ее за руку и закрыл дверь в комнату. Теперь ему стало страшно. Они жили на 3-м этаже. «Тихо, Даша, ничего не говори. Увидят, что никого дома нет, и отстанут. Может, эта чайка стучит в окно?» – спросила Даша. «С ума сошла от холода и рвется». «Нет», – прошептал брат. «Вряд ли. Да когда уже перестанет?» И тут стук прекратился. Окно оставили в покое. «Олесь», – прошептала Даша. «Я боюсь». «Все нормально, уже не стучит». «Олесь, я боюсь спать там одна, пошли со мной». Он не хотел в этом признаваться. Сестричка подумает, что трус, но ему не хотелось спать в детской сегодня. «Ложись тут», – прошептал Олесь. «Я скоро выключаю, завтра в школу. Будем тут спать вместе. Боишься?» «Нет, просто не хочется». Сестра понятливо хмыкнула, но ничего не сказала. Время для подколок будет завтра, когда закончится школа, когда мама будет стоять у плиты, освещенная ярким дневным солнцем, когда Олесь будет корпеть за уроками, самый раздражительный его период, и когда никто не будет стучать в окна. В дверь комнаты постучали. «Мама!» – закричала Даша и замерла под одеялом. Одни уши торчали. Конечно, это была не мама. Ну что ж, друзья, вот такая вот короткая история, вот озвучиваешь, вот прям мурашки и волосы дыбом. Хо-хо-хо. Прикиньте, сначала стучат в двери, потом в окно, а потом в закрытую дверь комнаты. Блин, вот это прям все тело мурашками пошло. Во, вот это крутая история. Надеюсь, вам также история понравилась, как и мне. Пишите свое мнение в комментариях, нравится или не нравится, что можно было добавить или убрать. А мы с вами, как и всегда, не прощаемся, услышимся в следующей интересной истории.